Сергей. Меня зовут Сергей. В 23 году была сделана операция, я ее расценил как неудачная. Объездил по Украине, и был в центрах реабилитационных, постоянно на капельницах. И потом нашел знакомых друзей. Они посоветовали обратиться к Алексею Анатольевичу. Андреевичу. Андреевичу, вот. Ну, я, я боялся. Я изначально боялся. Я чувствовал, что у меня после первого, я боялся второй, думаю, ну я вообще тогда просто сляжу. Сейчас вот. я, я, я хожу, я я, я в госпитале после первой операции, и для меня это было ужас. Я, я еле я с кровати вставал, я опирался на кровать, я встать не мог. У меня жена приезжала, она меня поддерживала, помогала вставать. Вот. А тут я я захотел встать, я захотел встать, пошел в туалет, сходил, прогулялся. То есть а огонь. Вот.